Всем привет! Hello, Йосипи. Привет, девочки, привет мальчика Ви на каналчику Кесту Тім Тим Перший ролик, перша запись, перший окуп, на це спойлер Короче, сьогодні откриваємо колекції Года, ці скинчики по очереди. Така вона сьогодні буде копать. Но перед началом не забувайте. У нас тут є така прикольна штучка. Перед началом, если будете депать, Депайте обов'язково по проміку G-Skin Ви получаєте. 11 плюс 11 к поповненню, плюс 11 к вашому депу. Це вообще имба люта Плюсом ще цей промик дає спінчик на барабанчик. На барабанчику може випусти як і безплатний скин, наприклад, скин поповнення і так далі. Тема норм. Джескінчик, не забувай Так, ну що? Давайте будемо відкривати. Начнем с самого первого, с 13 -го года. Что у нас такое интересное есть? Азима вообще тема нормальная. И кровавого паутинка бы выпить. Полетели. Так. Что нам тут выпадает? Бах. Нет, конечно же, бах. Нам выпадает пулик Махма. Ну, такое. Херня полнейшая, честно говоря. Ну, ладно. Дальше коллекция 14 -го года. Что у нас тут? О, ну тут уже получше, поярче тут. Егор? Но, кстати, нержавейка. Нержавейка это неплохо. Да. Нормальную качество, как я понял, выпало. Плюс 2 2 окупа. Так что, нормал, да. Дальше 15 год. Ну, блядь. О! О, ебать, я губу раскатал. Конечно, конечно. Выпадаю на малахит. Ну ладно, хули. 16 ход. От, кстати, кейса 16-го года коллекции, мені, я уже не первый раз відкриваю, випадав лютейший окуп. хера окупа с него вообще падало. Ну ладно. Випали б был був би разъем, був би просто социальный окуп. Ну, випадає воїн дорог. Кстати, да, Если я не ошибаюсь, да. Стартрековський випав. за 655. Но, кстати, тоже ебать везение надо. Но сайтик да и сайтик уже нормально форсируем. Так, дальше давайте 17 год. Что у нас на 17 году? Ножики пролетают. О, ого, да. Сосал жестко, конечно. Времена года. Ну ладно. С кем не бывает. Идем 18 -й. Кстати, оформление восемнадцатого года скина мне больше нравится. Побольше такого зеленого цвета. Тут нам извилины, ночной кошмар. Ножика бы выбить. Вообще бы классно было. Так, ножики пролетают. Опа! Неонуарчик. Вот это солидно, солидно. Ладно, продавать мы его не будем. Мы потом его заапгрейдим. Дняма, думаю, выпадет. Так... Император, Главное не рентген и, блядь, не рецитрон, потому что это будет ужас. Что там за окном, блядь? Нет for speed Так. Оп! Блядь. Вот честно говорю, если бы выпала сажа, я бы, блядь, сейчас пішов бы десь. где нашел сажу, вымазал бы сажу и был бы весь черный сидит, блядь. Вообще бы был бы ужас. Так, ладно. Двадцатый год. Вот классно бы опять неонуарчиковый быть. Глок 18. Тоже норм тема. И нефрит и убийца. Ну ладно. Дискотехника, техника, я кажу, тоже нормально. 21 год. Вот у меня 21 год ассоциируется и с ковидом. Ты там, блядь, карантин, Это вообще треш. А у вас чем? Блядь, тяжелый металл. Что в него тяжелый металл в крови был, господи. Ножика бы выбить было бы вообще не. Так, 22 год. Что нам тут выпадет? Что нам тут дропнется? И... Давай, давай, давай. Выпадает ебучий дракон. Ну, тоже. Кстати, ну, типа... Есть окуп. Окуп есть. Так. Шестер трековский выпал последнего качества. Но, блять, ладно. Взять не буду. Кейсик хороший. Так. Що опять? Давайте опять 16 -го года. так як вона мені найбільше подобається, як вона найбільше тут окупає. Що нам тут? О! А я казав, блядь? а я казав. Неплохо, неплохо. Так, що у нас тут? Що ми, мабуть, заапгрейдимо? Що у нас тут. Ти, блядь, як тут появився? Сібався. Зараз будемо апгрейдити. Дивіться. Що нам дропнеться, що нам не дропнеться? Повезе, не повезе, я каже ж. Це ж, блядь, ніхуя потрути немає. Так, давайте. Не за 500, давайте за 800. що нам, Попробуємо. 50%. 1.6 кФ. Що нам тут дропнеться? Так, да, це буде окуп. Це буде хорошо. маленькая затяжечка. Так, давайте технику дракона. Сейчас, это 900. Суним его. Дань уважения. 60. Блядь, какие 60? 44%. Это будет... О, сюда. Хорошо, хорошо. Еще плюс окуп. Уже два окупа имеется, уже отлично. Так что, ну арчик, мабуть, потом. Сейчас вы на дорог. всунем. Да, давайте мы его за тысячу. Блять, за, за касачу. Давай ты извилины. Выпады так вообще имба будет. Так. 54%. И сюда. Сюда, ебать. Победа. Хорошо. Хорошо. Отлично, я бы сказал. Так. Что дальше? Нуарчики, как всегда. Будем его пробовать, мабуть, за косарчик опять. Следующий, мабуть, за полторушку сунем. Не знаю, давай ты пробовать. И... От блядь. А надежда на нуарчик была, конечно, получше. Но подебал, так сказать. Подебал. Ничего страшного. Три окупа уже и достаточно. Так что гриф скачетесь. За 500. -ку. Давайте всунем его по приколу. Мало ли прокнет. Так. Ну. Ну, блядь, на что я надеюсь, что, блядь. Подушка за головы падает, что? Нет, конечно. Так. Ну, и нержавеечку давайте всунем. Всунем и... Почему? По полторушечки, нормально. Мало ли дропнется, что то Ну, давайте назад попробуем. Полетели. И шо? И шо? И пиздец называется. И пиздец. Ну, ладно. Немного переоценил свои возможности. Схем не бывает. Дядь, нахер ты не тут валяешься? Сумма тебе за 500. Да ну нахуй. Ну конечно, ну конечно, ну конечно, ну конечно. Дай, дай надежды и проебай все отразу. Не, ну давайте апгрейдить их, мабуть, не будем. Мабуть, мы их продамо. И пидем э, открутим якийсь кейсик. Кейсик 2. Мало ли, что нам дропнется. Чтобы открыть, чтобы открыть. Хап нет, хап не надо, не хочу. Магический дуэт. Мало ли еще сейчас выпада, Может выпасть скинчик не за 5, а можете и за 5 копеек, так сказать. Надеемся, надеемся на что-то другое. Полетели. Сразу на балик кто значит, на... ну ладно. Почти, почти, так сказать, огуб. Ну ладно. Не хватает балика, блядь. Идем откручивать. Сейчас там сайтик вернее, как раз денежку. И мы что-то откроем нормальненькие. Чтоб тут открыть. Джокера нет. В там нормальный кейсик, кстати, бачу, блядь, ты. Раш А, Раш Б. Надо будет как-то попробовать открыть. Нормально наборы, как пацаны. Пятерочку. Сходу. Нормально. Погано. Херово. Ну, такое плюс-минус, так сказать. Так. О, хорошо. Хорошо. Хорошо, ебать. Та ну нахуй. Окупились сходу. Ну, на 400 от балика тоже. Ну, неплохо, так сказать, неплохо. Давайте дальше опять магически откроем. Что нам тут дроп? Подожди. Это косарь? Это десятка, ебать! Ого! Ого, подожди! Охуеть! Охуеть! Заходил с баликом 3К? Сейчас, Блять, уже... Сейчас продать? Не забрать. Могу продать. Ну ладно, блядь, давайте продам. Все сюда. заходила с баликом 3К? Сейчас десятка. Охуеть! Далі в наступному відосіку, мабуть, будемо відкривати. Що ж ми будемо в наступному відосі відкривати? Я не знаю. Мабуть, цей кейс, який раш А, RB, подивимося, який дропчик з них буде. Ну все. Не забуваємо вводить промік, плюс кінчик, дає плюс 11 к депчику і безплатний спін на кодесик. На цьому, Всім пока, всім удачи! Надеюсь, получилось не хуйня.